Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Марианна и канал «Как я это делаю». Сегодня я буду сеять капусту. Капуста ча-ча. Самая устойчивая капуста к цветушности. Я уже сеяла несколько раз, она мне очень нравится. Кочаны выровненные и большие вырастают. Сейчас я сделаю небольшие дырочки. Землю я уже подготовила заранее. Буду по одному семечку. Как правильно сеять, садить? Не важно. Так, применяю свой любимый иммуноцитофит. Одну таблетку развожу на 1,5 литра воды. Также туда же я несколько капель циркона для проращивания семян. Семена я заранее замочила капусты для того, чтобы их схожесть повысить. Немножко подсушила в полотенце. Сейчас я по одному семечку буду ложить. Здесь какое-то непонятное. Семена такого же цвета, как и земля. Их не видно. Остальные в другой ящик. Сейчас поливаю так, чтобы воды не было много. Лучше потом еще раз полить, чем в стаканчике будет много воды и семена утонут. Затем я возьму пищевую пленку и пищевой пленкой накрою ящик. Для проращивания огурцов я хочу применить такой способ. Способ на туалетной бумаге. Для этого нам понадобятся полиэтиленовые мешки, разрезанные напополам, туалетная бумага, ножницы, скотч, огурец. Огурец вот такой я буду замачивать таким способом. Беру вот такой клочок туалетной бумаги, только складываю в 2. Достаточно. В прошлом году я делала в 3 слоя. 3 слоя это много. Достаточно 2 слоев. Смачиваю. Опять же применяю иммуноцитофит
плюс циркон здесь в воде. Достаточно. Огурец зятек. Должно быть 20 штук в упаковке. Сейчас проверим. Приблизительно сантиметр друг от друга. Если посмотреть на семечко внимательно, у него есть тупой конечек и острый. Вот тупым конечком, вот этим, я ложу вниз. Там должна открываться створка, когда огурец начнет пробиваться через свою семидолю, то его корень должен выйти. Ну, семя должно расщелкнуться, и корень должен выйти первым. А потом выходят уже листочки. Вот. Затем сворачиваем рулетиком таким. Ничего, что полностью не заполнено. Здесь у нас будет один сорт. И мы его подписываем. Просто беру, пишу название, скотч и вот так приклеиваю. Вот, пожалуйста, написано зятек. Затем ставлю вот так стаканчик и подливаю воды. Воды лью только до туалетной бумаги. Много не надо. Вот такой способ замачивания. Хочу показать вам из окна своего дома, как раскачивает напротив ель. Очень сильный ветер. И ель мотает из стороны в сторону при порывах. А ель огромная. Если ее вырвет из земли, моему дому это точно не поздоровится. Наша улица строилась в 50-х годах. Приблизительно в это время она была посажена. Представляете, какая махина? Так качает. Проведу честный обзор семян, которые я сеяла. Цветы однолетники. Вот порадовала меня гацания. Очень дружные всходы. Очень хорошие всходы у гератума голубого. Не порадовали бархатцы. Один сорт зашел. Вот такой вот. А здесь вообще, вот посмотрите, пусто.
семечко только. Это у нас такие бархатцы густомахровые, но срок у них до 2020 года. Астра вообще ни одна не взошла. Срок до 12-20 года. Здесь до 12-19 года. Странно. Уж вот эти-то точно должны были взойти семена. Никогда такого падежа у меня не было портулака, как в этом году. Зашел очень дружно, но падал и падал, и пол формы вообще нет портулака. Не порадовал флокс, вот такой цветной фонтан. Вообще нету. Вообще. Так, срок до 19-го, тоже 12-го года. Но зашел другой флокс. Очень дружно, красный махровый. Вот такой вот. Затем у нас алисум, тоже падеж вообще неимоверный. Одна часть хорошая, а вторая не знаю, что за семена такие. Вот алисум белый, снежный ковер. Так, также не взошла ни одно семя не взошло. Так, до 12-19. Это с другой стороны. Такая желтая зашла. Также очень плохая всхожесть. Даже вообще нет ничего. Вот леди коралл, который мне очень нравится. Также у нее срок посадки 12-19. Но зашли желтые бархатцы очень дружно. Такие вот. Сальвия порадовала. Очень дружная всхода у сальвии. Вот такая красавица будет. Ну вот и весь обзор всех семян, которые я сеяла.